Сестра, если ребенок больной и кашляет, знаете, что сделаете? Возьмите листья капусты. Это очень эффективное средство. Лечение для ребенка, тем более. Возьмите листья капусты и 2 минуты засуньте в кипяток. Понятно вам, да? В кипяток. А потом возьмите, немного просушите и намажьте медом. А потом приклейте на грудь и на спинку. Понятно вам, да? На спину. Приклейте на ночь. Так сделайте. Заверните хлопчатобумажным материалом. 2-3 дня так сделайте, да хоть за 1 день очень поможет с помощью Аллаха. Понятно вам, да? Листья капусты с медом. Попробуйте, спасибо скажете.